привет, я разобрался, что это за Snowstorm. Мне даже ChatGPT еле помог. В общем, типа, появляемся мы, взрываемся. Ладно, мы можем взрываться, это я шучу. В общем, тут есть, типа, такое оружие специальное. И disasters, то есть в переводе бедствие. И тут эти токены. Вот, видите, Snowstorm, типа. Только вы должны это на винтер-ивенте юзать. Ну, типа, может выпасть один в этом кейсе, эпическая редкость, либо 3. Это легендарка. Ну, я тут зашел на обычный сервак. Меня уже режут. Я даже оглянуться не успел. Ладно, давайте чуть камбэкнем. Хотя я не знаю. Может, не будем сильно агро быть. А я не попаду, да. Нож на мелкие кусочки разорвется. Я думаю, каждый не любит вот таких людей. Это падла еще в невидимке. Да блин. Какой-то я злой. Блин, хотел закамбэкать. Даже на щит не попадается. Либо лаг игрок. Ребята, вы видели, я его тупо на щит споймал. Кейку на М кинул. Теперь... мне ассисту не дали. Это смешно. Да, тут все не такие добрые, как на том же зимнем ивенте. Ну да, даже я. 12. Ну, в общем, я думаю, вы знаете, смотрели то видео, как фармить правильно очки на ивенте. Давайте всех поубиваем, но пока что. Ну окей, ее все равно убили, со спины нельзя нападать. И, ребята, смотрите, я, наверное, устрою конкурс. Ну, не конкурс, просто как бы... Я даже не знаю, как это назвать. Что, что мне открывать? Я, наверное, буду открывать либо эффект... хотя вряд ли. Мне открывать эмоции, допустим. Энчанты на оружие. Либо скины. Ну, скорее всего, энчанты либо скины. Ну вот, у меня уже много кристалликов накопилось. И надо будет подумать, что можно вообще будет купить. То, что, в принципе, батл пассов сейчас нету. Вот был Хэллоуин, его удалили. Хотя он был уже как пару лет, вроде бы. 23-го он был. Что за фигня? Что по мне огонь? Так. И смотрите, фокус. Уи! Ага. Это было чуть непредсказуемо. Ну, го, сейчас пойдем. И заодно сделаю обзор на гранату. В общем, такая типа рождественская граната. Она у меня в скине. И на энчанте мы ее кидаем. Она взрывается. Из него попадают маленькие гранаты, которые вот хорошо подрывают. Если еще в них попадет игрок, то типа вам будут давать токены. Допустим, давайте сейчас примерно покажу на ком-то. Допустим, вот туда кину. Она никого не подорвет, но она сейчас там... Да, вот видите? Стрела, конечно, была не обязательно мне в лицо, ну ладно. Типа вам буду давать вот эти вот токены, за которые вы можете вот купить кейс. Вот я открываю, вот тут его купить.
Я их собираю для еще одного ролика, где я буду открывать 50. Ладно, всем пока.